Вчора вся увага вболівальників була прикута до вирішального поєдинку Євро 2012, у якому зійшлися збірні Іспанії та Італії. От саме про цей поєдинок, та взагалі про весь турнір будемо говорити із моїм гостем. Це Андрій Іванов, спортивний журналіст, преса та шеф футбольного клубу ворска. Доброго Добрий день, першого Андрій, перш за все хочу привітати тебе із днем спортивного журналіста, який ми сьогодні святкуємо. Тож ти перемогу в журналістиці, і всього найкращого. Тож. Eh, Говорим про Евро 2012. Дуреч, как тебе вчерашний поединок? Кстати, хотел тебя тоже поздравить, Знём спортивного журналиста, это взаимно. А, Насчет завт... вчерашнего поединка хочу сказать, что, во-первых, киевский финал все-таки отметился в истории, поскольку это был финал, в котором была одержана победа с самым крупным счетом. То есть 4-0 еще до этого финаля не побеждал никто. Была попытка у сборной ФРГ в 1972 году, когда ФРГ выиграла СССР со счетом 3-0, а вот 4-0, к сожалению или к счастью, пока еще никто ни у кого не выигрывал. И это, наверное, к сожалению для сборной Италии и к счастью для сборной Испании. Ну, у Фахевти называли фаворитом самой Испании в этом так? А, да, но не надо забывать, что все-таки у сборной Италии есть балатели есть Пирло и есть ряд других исполнителей. И думаю, что если бы вчера не получились такие глупые травмы, я считаю, на ровном месте, как вот выпал сначала елине а потом Тиаго Мото только вышел на поле и сразу же получил травму, то я думаю, еще бы Италия могла побороться. И я думаю, если бы не за ничью, то хотя бы за гол престижа или за престиж своей страны. Но... Та ситуація після 2-0 Італія, коли вже так палала, скажімо, з'явилося все ж таки більше можливостей у іспанців забити, що вони і зробили 4-0. От саме, на мою думку, ситуація змінилася на полі після рахунку 2-0. От як вважаєш, так? Ну ти знаєш, коли Іспанія тебе забиває спочатку на 14-й минуті, мені здається, а потім під кінець першого тайму і ще 2-0, то ситуація вже. никак не может, ну, практически уже невозможно повлиять на ситуацию, потому что мы знаем, что Испания не только атакует, э, когда держит мяч, она еще и защищается, когда держит мяч, и попробуй потом за ней побегай, забери этот мяч. И поэтому, конечно, да, тут уже, как бы, я тебе рассказывал перед эфиром, что я смотрел с другом своим вчера эту игру, и после 2-0 он просто встал и ушел, потому что решил, что уже смотреть тут нечего, как бы, да я хочу сказать вам, что мы работаем для вас в прямом эфире. Тоже, если у вас возникают вопросы, телефонуйте в студии 74426. Нагадаю телефончик. Андрей, в а от как тебе турнир цей э, Евро-2012? Что можешь сказать? Если говорить в общем про турнир, то я считаю, что тут есть две важные детали. Во-первых, Украина показала, что она может провести турнир такого уровня, то есть она может провести Евро. Как она это сделала, хорошо или плохо, поверьте, в Европе разберутся европейские чиновники, УЕФА, и они сделают соответствующие выводы. Но главное, что мы показали, что мы можем это сделать. Если разбирать вот Украину как сборную, то опять же таки, тут больше позитивного выступления сборной Украины на этом чемпионате, нежели негативного. Вот. Э, до речи, ты, как представник футбольного клуба Ворсла, скажи, как сейчас Селин, участник Евро-2012 повернулся и сейчас тренируется с командой, так? Да, Селин сейчас тренируется с командой в Ялте. В последнем товарищеском матче он не принимал участие, потому что они договорились с тренером, что он немножечко отдохнет. И сейчас он находится в команде и как бы ждет своей доли участи, скажем так, Относительно, вы слышали, наверное, из интернета про интерес московского «Динамо» к Евгению, также киевского «Динамо», но у Ворсклы у него контракты, поэтому что бесплатно или же за небольшие, сравнительно, деньги его никто отпускать из команды не будет, я так предполагаю. Еще одно питание стосовно Сворска. Скажи, зараз он тренируется в Ялте, так? Нет, сейчас они уже вернулись в Полтаву. Сегодня у команды, команда соберется на базе. То есть у них было до этого с пятницы выходные. Некоторые ребята посетили игру молодежного состава, которая проходила в субботу, некоторые ребята там сами бегали по стадиону, то есть подготавливались уже к работе в Полтаве, которая вот начнется сегодня. Снова же таки, возвращаясь к <таспорщик> теме Евро, скажи, на твою думку, были такие команды, которые выстрелили на этом чемпионате, або же на звуке тех, которые называли фаворитами, а они, на жаль, даже из группы не вышли? если говорить сразу ко второй части вопроса перейду, то это, конечно же, сразу же у всех в глазах это помаранчевый, оранжевый цвет и сборная Голландии. Вы знаете, я был, кстати, в Харькове на одном из матчей сборной Голландии против Португалии. Я, конечно, поддерживал Португалию, не знаю, потому что мне нравится стиль игры этой команды, такой, скажем так, европейские бразильцы их называют но в тот момент это была последняя игра Харьков абсолютно весь был э, окрашен в э, оранжевые цвета люди вот э, голландцы которые там до этого жили неделю они буквально мне так показалось они смогли харьковчан и украинцев вообще в себя влюбить своим поведением своими шутками и поэтому много людей поддерживали голландцев то есть голландцы шли шествием всегда с центра города с европейской площади с площади свободы в Харьковской на стадион и в это время сокон харьковчане вывешивали на голландском надписи вперед Голландия вперед и всячески старались поддерживать даже вот несмотря на то что у Голландии было перед последним матчем очень мало шансов им надо было побеждать Португалию с, в два мяча кажется с, да не кажется а так и есть за счетом два мяча то вот это вот именно главное разочарование то есть состав сборной Голландии очень сильный там индивидуальные исполнители очень сильные а что же случилось когда их ван марвейк объединил в одну большую кучу из 23 игроков я даже не берусь сказать потому что ну странное такое фиаско ни одного матча не выиграть это по-моему как-то ну действительно подтримка голландцев была напевно одни из на сильнейших на этом чемпионате скажи не удалось и поспелкуватеся с голландцем в харькове мне получилось не только с голландцами, еще и с немцами пообщаться. И не только в Харькове. Некоторые немцы приезжали к нам в Полтаву. Это болельщики Гановера. Гановера 96, с которым Ворскла играла в Лиге Европы в этом сезоне. Они с такой некой миссией сюда приехали. Они купили подарки для детей второго интерната. Имени Крупского. это второй интернат, так, насколько, насколько я помню. И мне с ними удалось пообщаться, то они сказали, что в принципе то, что они до этого... Ну, они не были в первый раз в этой стране, они приезжали также на матч в Орск, и они были приятно удивлены, но Прежде всего, они были приятно удивлены тем, что они слышали вот до этого из интернета негативные отзывы про, про Украину. Ну, я не буду там повторяться, спид, расизм и тому подобное. А тут в Полтаве на матче Лиги Европы они ничего этого не увидели. Приехали второй раз, убедиться, и тоже ничего этого не увидели. И поэтому все было хорошо. А голландцы тут... Был свидетелем сцены, когда вот голландские и немецкие фаны... Я навіть зняв на телефон и потім выложил в інтернет. пели розпрягайте хлопці, коні вместе з українськими фанатами. вот, в одной, в одному з барів перед матчем. Ну до речі, про те, що прийшла інформація, що в Україні от такі погані справи. Та й зараз от вчора один з російських каналів пройшов сюжет про те, що, от начебто, деяким вболівальникам тим самим шведам англійцям не сподобалося в Україні. Мне это абсолютно неправда. Бачимо, что все задоволены чемпионатом и проведением, так? Нет, ну почему? Ну не надо исключать информацию, не надо исключать точнее возможность того, что кому-то из болельщиков могло не понравиться. Я же тоже мог поехать в Англию и в Швецию и сказать, что мне что-то могло не устроить, что-то могло не понравиться. То есть не... я думаю, что есть такие люди, но я надеюсь на то, что процент таких людей все-таки значительно меньше. И будут сподіватися, что болельщики повернуться в Украину. Ну, да, будем Я где-то тоже в інтернеті по новостям, що 70% болельщиков, які були на Евро в Україні, планируют еще приехать уже просто приїхати в качестве туристов, не в качестве болельщиков, а в нашу страну просто. Ну от е, давайте повернемося до першого мого питання. От Про ті команди, які повинні були проходити груповий етап, але не пройшли. Ну, вы знаете, вот сразу с первой группы перенесемся в последнюю. По ходу матча с Англией мне все больше и больше казалось, что Украина должна была проходить, но почему-то не прошла. И даже, знаете, не виноват господин Кашай, Виктор Кашай, венгерский судья. Потому что, он, точнее, он виноват в одном эпизоде, даже не он, а его ассистент, который там стоял за 4 метра и как-то не разглядел. Я не знаю, у меня плохое зрение, но я бы, наверное, увидел бы тот мяч, пересеченный линию, но да, вот, я считаю, что по ходу матча с Англией Украина должна была выходить. Россия, в России, я думаю, после первого матча с э, Чехией, после первого матча с Чехией, выигранного матча 4-1, у нее просто выросли такой вот длины крылья, которые не дали ей в плей-офф пролезть, вот где-то вот, застряли эти крылышки, и Зборна Греції їх так скажу, до речі, от е, Натрапив також в інтернеті на відео. Це після матчу відбулася ця цей епізод. Аршавін зустріли кілька російських болівальників. Так от. Е... Запитали, что ж так, хлопцы погано сыграли, бачив, так? Да, Вот цей... реакция Аршавина, взагалі, мені не зрозуміла, і нецензурна лексика там була, Такие відношення до вболівальників, як ти ну, вважаєш? Ну, Аршавин сказал, он дословно, ну, и що, що ми не оправдали ваших ожиданий? это ваши проблемы, да, да я помню, що вот, вот так вот он сидел да. в холле гостиницы и рассказывал. Да-да-да, я помню это видео, ну, дело в том, что... Во-первых, давайте так, можно понять и Аршавина, поскольку он человек, твоя команда проигрывает 4-1, будь то клуб, будь то сборная, все равно это как бы неприятно. Я не исключаю того факта, что болельщики были слегка под шафе, а может быть и не слегка под шафе, и они точно таким же нецензурным способом выражали свое недовольство, сказали, что ж ты как же шмышь, а вы вот так вот. А потом уже, когда решили более сделать это цензурно, они решили включить камеру и просто выставить дураком Аршавина, скажем так. Но в любом случае Андрей должен был, я не знаю, как должен был поступить мой тезка, наверное, просто уйти к себе в номер и не отвечать на подобные провокации, если они действительно были. А если все было так, как показано на видео, если видео там не включалось специально, под какой-то момент не угадывалось или не подрезалось, то тогда, конечно, он поступил абсолютно неправильно, как профессионал, и эмоциям не место даже в холле гостиницы. От, Зрозуміло. Євро 2012, які всі так чекали, закінчилося, так швидко почалося, швидко закінчилося. От будемо очікувати все ж таки, оцінку з боку УЄФА, але от на твою думку, за п'ятибальною оцінкою, проведення і чемпіонату і Україна заслуговує яку оцінку спільно з Польщею? Я думаю, тверда четверка. От тверда четверка, я не буду там. быть слишком категоричным, ставить тройку, или же слишком оптимистичным, ставить пятерку. Вот я думаю, что твердая четверочка – это как раз то, на, то, на что наработали Польша и Украина. Знову ж таки, дивись, Євро пройшло, наносив вже чемпіонат світу. Збірна України, дуже багато ветеранів, потребно залучати молодь. Всі про це говорять. На твою думку, что щось буде змінювати у команде Я думаю, что у блохина просто нету нет вариантов. В команде, особенно в центре нападения, когда уходят такие игроки, как Шевченко и Воронин, многие еще кричат, что Тимощуку надо заканчивать, это мои друзья, там комментаторы все разные в интернете. Но я считаю, что Толик пока еще может поиграть. Я не знаю, почему Воронин закончил. Тоже, тоже не старому, 32 года, кажется, я точно не помню. И кого-то надо будет искать, надо будет искать новых Шевченко, новых Ворониных, но ну, только когда они появятся, неизвестно. Ведь мы все знаем, что у нас в большинстве городов ребята тренируются на гравии, на резине, как у нас вот в данный момент в Полтаве. Но надо, тут надо развивать уже инфраструктуру, чтобы появились новые Шевченки, новые Воронины, надо сделать для них поля, на которых можно тренироваться. И надо воспитывать в ребятах прежде всего это отношение к делу, профессиональный подход к футболу. Потому что если будет профессиональный подход к футболу, как в европейских клубах, тогда, я считаю, будет и результат. То есть, когда человек будет относиться к своей работе с ответственностью не на 4 балла, как сборная, ой, как Польша, Украина наработала в этом, а вот именно на все 5 баллов будет от звонка до звонка трудиться на поле, а потом, скажем, не ходить в клубы, в разные места, как у нас любят даже некоторые игроки сборной Украины, вот, и тогда все будет в порядке. И на самом конце хочу запитать, скажи, информация о со Соснововорске новичков последним часом не появилась в команде? Я знаю, что вот недавно был болгарин из локомотива, его как бы вернули обратно, точно так же, как и нападающего из России, имя которого не разглашалось. Мы сейчас взяли Еременко из металлиста, это Молодой игрок, мы знаем, что молодых игроков металлистов Ворскло умеет воспитывать. И Селин, и Будник, и в принципе и Курилов, хотя Курилов больше ходил по арендам, но все-таки он считается игроком металлиста. И э, Милько из Зари. И мне кажется, что вот э, из этих футболистов. Тренірський штаб Ворсле попытається зробити взрослых професіоналів, якщо вони останутся. Но я вважаю, що якраз молоді українці в Орсклі останутся. Нам краще молоді українці, ніж возрастные болгари. Що ж, е, дякую за цю розмову. Очікуємо новин із штабу нашої команди. Друзі, це був Андрій Іванов. Говорили ми про завершення чемпіонату Європи з футболу 2012. Дякую ще раз за цей.